мы в метро выходим из метро и идем по станции. Ну, как видите, в безналоговом государстве и метро какое-то необычное. Можно об отношении к своим людям судить по состоянию того, как людей перевозят. Метро очень интересно, видите эти вагоны, платформа полностью закрывается, вагончики как игрушечные, между собой они не закрываются. А мы поднимаемся на станцию, интересно, какая у них станция. Ну вот станция, по которой мы пойдем. Явно все создано для переброски больших масс людей. Ну, концентрация населения в Гонконге высокая. Напомню, что территория страны небольшая, а проживает... Да, и туристы еще. Порядка 7,5 миллионов человек. На частных машинах ездят мало, либо очень богатые, либо таксисты. Остальные люди вот проводят жизнь под небоскребами. Мы только что, кстати, на метро проехали буквально под водой по туннелю. Интересное метро. Очень удобно пользоваться. Даже как-то странно, что впервые едешь, а соединяются они легко. Развозятся, пересекаются с транспортными узлами, автобусными, поездами, паромами, аэропорт. Угу. Ну, выход туда. Отсюда же можно отправиться и в аэропорт, практически здесь. Вот. Туда, туда. Я не знаю, я давно не был в киевском метро. А честно сказать, вообще не был. Один раз, по-моему, когда-то вспомнил, забыл. Вот интересно, оно также выглядит или чуть получше ну чистота здесь неимоверная очень хороший запах а здесь не асфальт а мрамор ну, самое главное что здесь чисто Значит, мы идем дальше там вот ну, такие штуковины совсем быстро начинаешь идти. Ну, в общем, суть метро вы поняли. Огромные переходы, ускоренные вот такими лентами. И метро, как обычно, как и наше, только крайне чистое. Ну, потому что чем меньше налогов, тем чище метро. Вот такая закономерность. Чем больше налогов, тем грязнее метро. А если вообще налогов 100%? А если вообще нет налогов, то и метро нет, все ездят на частных машинах, летают на собственных вертолетах. А если много слишком налогов, то метро это помойка. Да, это помойка. Ну, желаю вам 5-10.